Фух, твою мать. Фух, перервалось, короче, видео. Я сходил на кофе, бахнул. Так что, будем и дальше. И да мы из Египта, так сказать. Блять, а куда ж мы ех... е... Блять, Короче, из Египта в Е... Блять. Из Ирландии, что такие. Ирландия, блять. Вроде бы так, что не знаю. Блять, я их проехал на... Ну, блять, карта такая, ну, мне нравится. Может траску встретим фирму. А, я ж не с ним. Ну, короче, в ТикТоке может видео. Ой, то есть, видео может и подавиться, там Даня Юхимчук пишет, это и в Если найти это, конечно, потому что я в траску тоже рабыл, катался это дешевле снимал. Ну, как бы я на Дафе. бля, я как Ух ты, на мой, ё мой, ребята! Бля, на мой, охуенно. Ну, мне нравится карта пьяву. Эриван. Эх, это Сибирь. Жека, кореш, стать хочешь машинистом, тебе привет кстати, у него есть тоже в ТикТоке этот аккаунт. Я же называется. Ну, я потом в следующем видео или прикреплю. Прикли... Блять. Ссылку, короче, прикреплю. Его. Подписывайтесь тоже на его канал. Он снимает про поезда. Кому интересно, подписывайтесь на его канал. А я еду из Египта. Блять, мост такие прикольные. Туда дамба чешует, уже, блядь, на выгрузке, как я выгружался в Турции. Каждый Христос воскрес, скажу, ёбнить об Христ. Вообще Христос воскрес, и если на воскрес, скажу. Ну, не я казал вам, цей, казал брат выгрузки. Ой, Я конечно, прикольно. Тут вдоль моря. Фото, фото делаю. Дрёва тяска. Уже на евро Купим уже. Хотя не можно. Марш за евро купить. Так сказать тачку. Да? Да. Фикс. Купить себе. Можно на волю купить себе. Летим на выгрузку. Ну, на выгрузку, нам еще раз же надо и пройти границу. Блять, ебать, красиво. Ну, мне нравится карта. Зачет. Ковры будут убираться. Куплю коричневый себе. Хочу шатси отдать. Ну, то уже салон буду прошивать. Будем прошивать салон. Ну, то потом, ладно. Фух. Ладно, по идее, надо плыть, лететь. Но нам до выгрузки 630 км. И то нам еще раз там может, а надо будет. стойками ну, что за три а я думал там дом я думаю уже дом туда блять ебет конечно красиво нахуй еще можно зимний мод скачать понял и можно зимой еще поездить зимой вообще тут блять зимой тут вообще пизда блять секунду б твою ладно что без песни? Надо песню врубить. Слышусь. Я думал, то Майбах делал. Скания здесь тоже попыздала. ну она здесь не в А в цей попыт... Поехали, поехали. Короче, куда я еду, туда и она поехала. Исландия, Ирландия, я не знаю, блин, забыл. уже так уже 23 тысячи я промотал. Подождите, наверное. Не... А про скик я уже обуп. Блять, типа 40, короче про 60, чипра. твою мать. Не помню. А 60 тысяч уже того будем делать на тачку как скороша надо 1040 хоть промотать да 1040 машина пройти и уже. рамадан, -рамадан так включаем свет света включаем ух ты секунду Оп, все нормально Оп, все. Все четко херасить, вот тут там написано вот то блять на английском все понятно прям аж понятно не херпеть написано что все там рыбу у там написано что, что рамадан намадан Ребят, можно, конечно, знаете, как было поступить. Я иду. Блять. Я пойму мать. Короче, в Исландию я не знаю. Відповідь. Даже можно было бы с кани встретить, поменяться, він бы поехал в Москву. Ух ты, хоп. Поставил бы там тачку, дафо мол. И поехал бы себе. Нет, він бы поменялся, короче, с моим сменчиком, який сейчас на Камазе. И тупо, блядь. сменчик на Камазе работает. Я ж кажу, мне ще надо один двигатель, щоб на даф. Ой, на камазу посадити. Ну шо це такое, хоп. Куяк, так, куэк. Буду дивиться большой груза, 77 грузов. Вадим, извини за коментарі. За в телеграмі. змея это все в моем канале еще такого не было тем более на КамАЗе. а это было интересно и все нам в живое общение в голосовом а чате вообще пообщаться кто живой на минус утра козик еще тоже. Большой. туманчик ребята стоит конечно хорошо что я вчера сим прошел все эти горы подъемы но дальше у нас тоже дорожка не из легких, поэтому поэтому вроде все нормально Путём. Короче, стояночку большая с одной стороны по с другой. 6, ну нам надо полностью снова, что я 8, конечно, планировал уезжать Нормально. Вроде все пока по плану. Поехали, командик. Да, это... Что-то, конечно, новенькое. Туманчик не из... Не из малых. Хорош туман вообще на самом деле. Так, ладно. Ч, по чуть выезжаем? Так, ладно, включаем музыку. Да, в принципе, будет музыку, потому что я шусь. Я лучше на ночью буду ехать. Но я шусь. Ехал, ехал спать хотел. Ну, сейчас. Оп. Так, извиняйте за такую езду. Як я не гей, но я то кажу, если за руном пизда, то это не езда. А если за рулём пацаны, то это пизды. Не, если за рулём пацаны, то тачки пизды. О, если тачка, Если пацаны заезды, то тачки пизды. Вот так надо иметь. Песня.

четыре грузом грузом на борту десятки тысяч километров уже пройдены а дорогу домой всегда свою найду мотаются по венам нашей родины большие грузы грузом грузом на борту десятки тысяч километров уже пройдены а дорогу домой всегда свою найду по сторонам Китай машину колея дизель на пределе как старый пёс, да, да. Подъём, браток, да. не нельзя На лошадку грузовую Не без слёз, по венам, наши, наши родины, родины так можно через, свет через темноту, Работа О, наша вот Не так, ради Одина, а немного немного потому, потому, было. что так нам Потому Мотаются по Наши родины Большие грузы с Грузом на борту десятки тысяч километров уже продены, А дорогу домой всегда свою найду Мотаются по венам нашей Родины Большие грузы с перегрузом, груза на борту Десятки тысяч километров уже продены. А дорогу домой всегда свою найду Мотаются по венам нашей Родины Большие грузы с перегрузом, грузом на борту Десятки тысяч километров уже пройдены а собьют, я Найдут, мотаются по ленам нашей родины. Большие грузы с перегрузом, грузом на борту. Десятки тысяч километров уже пройдены. А дорогу домой. Что это такое? Лайбочка, бочка. Ой, ладьбочка, давай. больше вообще. Ух ты, ёпта, мать. А ну, Какие дебил. Я на не хочу сказать. Ну, тот, кто поставил. Но я чуть не въебался об этот стол. И кто даже отплатить, да, будет? Ладно, я на грузовую шо тут высоко. Выдно, видно, да? А на легковушке кто себе будет лететь, как ебанется, блядь, пиздец. А это, что я хотел, ребят, сказать? Ой, блядь, фух, сейчас, секунду, я что-то хотел сказать, забыл. Ладно, поехали дальше. Извиняюсь, но я в шоке, я только что не пиздану себя в те блоки. Я, блядь. Блин, мы на шоковом состоянии. Ладно, ребят, буду уже сейчас заканчивать ролик. Доеду до ближайшей стоянки, да и вс. Так, буду валяться. Какие нахуй гранаты, все пиздец. Танки, а там нить. Так, шо, ребят? Сейчас, блять, наверное, заправиться мне помешало бы. Че там потом, ладно, потом уже заправимся, все. Все, ребят, пошлите на улицу. Оп. Эх, не знаю, ну, мне не нравится. Получилось вроде непогано. Вот. Думаю, противотуманки заработили, Думал в синее, но ну, лучше можно... Блять, да, можно синие, чтобы сочеталось с этим или желтая, чтобы сочеталось с вот этим. Вот. Посмотрим. Да, красавчик. Он рано катит. Заехала. Же, наверное, на сайт. Ладно. Глюшин. Спалку. Ну, в основном, шо, ребят. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем пока-пока. Удачи на пути.